Всем привет! Еду я по полям. Во как. Люблю это дело. Кататься по полям. Кстати, можно будет подойти посмотреть, что там на пруду творится. Там он как раз немножко из берегов вышел. Заодно и посмотрим, как это выглядит. Главное, вот в этой луже не застрять. Не застряли. Ну, колеса попачкали. Так. Во. Сейчас припаркуемся. И пойдем. О. Класс. Вот как с берегов вышел. Ну, даже колес почти не запачкал. О, тоже. Наслаждаемся тишиной и пением птиц. Класс. Фотик, правда, не фокусируется. Но очертания деревьев и неба мы видим. Самое главное — это пение птиц. Его не обязательно видеть. Его достаточно слышать. Хотя вот я сейчас стою, смотрю и слышу, и вижу. Ничего так. Сейчас батарейка садится. Сразу затихает. О, да там и утки есть.
закат красивый. О, фотик сфокусировался. Сегодня 4 мая 2016 года. Вот как в том году вон у того дерева, даже дальше берег заканчивался. Было сухо, вон там. А в 2014 году вообще до середины пруда можно было на машине доехать. Там было сухо. Ну что, пойдем назад. Небо просто класс. Закат обалденный. Вон джет летит. О. Где-то до этой машины метров 500, наверное. Не вру. Меньше 300. Ой, бля. Москва вон там. Ну и там тоже. И резкости давай, а? Сюда. Может техники. Вот малина. О, куда они похожи. На вспышки фейерверков. А вроде сфокусировался. Сейчас, наверное, ветер в ушах.
Вот, наслушались пения птиц. Теперь можно... Ой, ежик. Честное слово, ежик. Сейчас пойдем посмотрим даже. Ну а где он? Только что был ежик. Куда он удрал? Они же не бегают быстро. Или я вот эту фигню за ежика принял? Не может быть. Да, вообще куча говна какая-то. Блин. Вот точно был ежик. Не мог же я глюкануть. Ну ладно, шут с ним, с этим ежиком. Наслушались пения птиц. Насмотрелись на закат. Теперь немножко послушаем вот такой музыки. И потихонечку поедем домой. По тем же полям. Там справа я не поехал, потому что там грязюк, неохота месить. Лучше фары в небо. Вот так. Понравится вам этот видос или не понравится, я его снимаю чисто для души, для себя. Ну, думаю, и кому-нибудь из вас тоже он понравится. Потому что не все же балдеют от люминесцентных мегаполисов, дискотек и прочей дребедени. Некоторые балдеют от природы, от тишины. Вот, сейчас нам надо будет вот сюда залезть. Фары в небо. Ну вот, как-то так. Ку.
Ладно, все. Теперь точно всем пока. Буду я рулить, а то тут трасса Формулы-1. Поворот за поворотом. Человеки ходят. Возможно, даже не трезвые. Ну да, так и есть. Вот. Да и рука у меня устала фотик держать. Все, всем пока. Всем добра, позитива, любви, весеннего настроения. И с наступающим праздником Великой Победы вас, дорогие телезрители моего канала. С вами был Acid Cat.